Водопад Йеркёпрю, по-турецки Yerköprü Şelalesi, сокровище, скрытое в меловых скалах Турции. Неподалеку от провинции Мерсин в Турции спрятан настоящий природный шедевр – водопад Йеркёпрю, занесенный в список охраняемых природных памятников. Название, переводимое как «земляной мост», лишь намекает на красоту, которая ждет вас в этом укромном уголке. Расположенный к северу от деревни Кускан, недалеко от Гюльнара и Мута, водопад словно выныривает из глубин меловых скал, возраст которых насчитывает около 110 миллионов лет. Путь к водопаду сам по себе является приключением. После недавней лавины дорога к нему была перестроена, и теперь посетители спускаются к чуду природы по извилистой деревянной лестнице, насчитывающей 174 ступени, спускающейся от моста над кристально чистым ручьем Эрменек, притоком реки Гёксу. Этот спуск – это уже предвкушение красоты, которая открывается с моста, захватывающий панорамный вид на каньон. Yerköprü – это не просто водопад, это целая экосистема. Вода, берущая начало в подземном туннеле длиной около 250 метров, просачивается сквозь известняковые породы, обогащаясь минералами и создавая поистине фантастический цвет воды. Его вода не просто низвергается вниз. С высоты 30 метров она стекает через тысячелетние сталактиты, покрытые мхом. Парк вокруг водопада – это буйство зелени, извилистые тропинки и чистейший воздух. Многочисленные беседки приглашают к отдыху, а родники – к освежению. Тишина и умиротворение царят здесь, нарушаемые лишь шелестом листвы и журчанием воды. Что ожидает вас в Yerköprü? Захватывающие виды. Фотографии не смогут передать всей красоты этого места. Уединенность. Туристов здесь сравнительно немного, что добавляет шарма этому месту. Прогулки. Извилистые тропинки парка идеально подойдут для неспешных прогулок. Пикник, беседки и чистейший воздух располагают к приятному отдыху на природе. Символическая плата за вход доступен для всех. Парковка и туалет – все предусмотрено для вашего удобства. Советы для путешественников. Захватите достаточно воды, хотя родники есть, перекус и фотоаппарат. Оденьтесь легко, но прикройте плечи и голову от солнца. Не берите маленьких детей, длинный спуск может быть для них слишком сложным. Купаться в водопаде нельзя, наслаждайтесь красотой с берега. Yerköprü – это место, где природа демонстрирует свою непревзойденную мощь и красоту. Это 10 из 10 баллов по шкале незабываемых впечатлений.